этом помечтаем. Страны все можно? Нет, кругом страна. Нельзя, кругом страна нельзя, от края и до края. Кругом страна нельзя, от края и до края. Где земной большой, где полно игрушек и птиц. Ужасные дети, они моих больше не купят. Ты как лучший. Можно все, что хочешь, никого не слушай. И с утра до ночи не послушай. Ушла! Няня Кэти ушла! Не сказав мне здрасте, ни до свидания. Нет, прости, дорогой. Но когда я ее принимала, я была уверена, что она справится. Она выглядела такой серьезной и строгой. И... Милая, никогда не путай компетентности с вареньем желудка. Я думаю, что в следующий раз у меня получится лучше. Вот доктор Спок. Доктор Спок, дорогая. Ты уже сменила 6 ремней за последние 4 месяца. И ни одна из них не справилась. Абсолютно прав. Выбор няни дело серьезно и деликатно, дорогая. Оно требует интуиции и умения разбираться в людях. Я уверен, что в этой ситуации новую няню выбрать должен я. Я обязан выбрать новую няню. Ты правда это сделаешь, Джордж? Да, дорогая. Нужно написать объявление в утреннюю газету. Джон, Барбара, Джейн и Майкл Бэнкс, не говоря уж об их маме, нуждаются в самой лучшей няньке, с самым маленьким жалованием. И немедленно. А теперь прошу записать, дорогая. Разыскивается. Нет, требуется няня. Жесткая, респектабельная няня-генерал. В ее руках наше будущее. Успеваешь, милая? Слово, дорогой, да. В утренней газете все будут просто в восторге. Режимы, традиции, дисциплина. Вот инструменты воспитания. Везде катастрофа и анархия. Короче говоря, настанет ужасный бедлам. Вот когда я был маленьким мальчиком, у меня была гувернантка. Я с ней гулял от одного фонарного столба и обратно. И никогда не капризничал. Каждый день. Вот это была няня. Пап, Да, Майкл. а ты что, был когда-то маленьким? Конечно, был прелестным маленьким мальчиком с длинными кудряшками, в бархатных штанишках и ботинках на ногу. Пап, Да, а как звали твою гувернантку? ее звали мисс Эндрю. А имя как у нее было? Люфимия. Понятно. Это был просто страх Господень. Джордж. Я хотел сказать, что она была просто очень строгая. Да, и во всем мне ужасно нравилось получать. Ей это ужасно нравилось, и ты постоянно чувствовал себя ничтожным червяком. Вот какая была мисс Эндрю, очень строгая. Так, страх Господень. Добрый вечер. Ну, думаю, вы вряд ли знаете, кто я такая. А вот и знаем, вы страх Господень. Очень дерзкая и грубая девчонка. Надо полагать, ты Джейн. Да? Мне никогда не нравилось это имя. А вы как Это называете? платье слишком коротко. И кроме того, девочки не должны ходить с голыми ногами. Тебе немедленно нужно надеть колготки. Я не люблю колготки, я ношу их только зимой. А ну-ка, тихо! Это что за распущенность? Я обязательно поговорю с твоей
мамашей. Здравствуйте, Винсент. Здравствуйте. Мы очень рады вас видеть у нас. Я надеюсь, путешествие прошло хорошо. Хуже не бывает. Терпеть не могу ездить. Возмутительный беспорядок. Последуйте моему совету. Вместо сада все забить цементом и сделать одну большую ровную площадку. Но позвольте, мисс Эндрю, сад нам нравится больше. Нет. Чушь, вздор и ерунда. И запомните хорошенько, я никогда и ни в чем не ошибаюсь. Пресловутый доктор Скотт видит Бог. Уманистый демократ доктор Спот. Графоман шепракот доктор Спот. Некудышный педагог доктор Спот. Система воспитания не терпит нареканий, основы воспитания физическом нет. Спасение, наказание, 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 на время и авторитет. К нам приехал ненаглядный лучший в мире педагог, не подарок, не награда юным молодым урок. Славим же мисс Эндрю, Эндрю дорогую, лучше из дня не надо нам другую. Стройся в ряд, стройся в ряд, стройся в ряд. Стройся в ряд. А доктор Спок? А доктор Спок? А доктор Спок? Будь Спок! Настоящий педагог видит Бог. Настоящий педагог очень строг. Как судья назначит срок педагог. Он не выучил урок куколок. Нам приехал ненаглядный лучший в мире педагог, не подарок, не награда юным молодым урок. Славим же мисс Эндрю, Эндрю дорогую, лучше из дня не надо нам другую. Стройся в ряд, стройся в ряд, стройся в ряд. Стройся в ряд. А доктор Спок? А доктор Спок? Будь Спок! Стоять! Командных завтрака не было. Подводя итоги пребывания в вашем доме, я вынужден констатировать, что это не дом, а сборище каких-то лентяев и празднолюбцев. В субботу вы, мистер Бэнкс, опоздали к завтраку ровно на 6 минут. В чем дело? Так, Не возражать, Джордж, не возражать. У вас отвратительные манеры, и я из вас обязательно вышибу. А вы, Я. миссис Бэнкс, заставили меня есть холодную кашу. Позвольте. Неудивительно, что детки растут такими легкомысленными, праздными и невоспитанными. Майкл! Как одну... Доигрался. Ну я больше так не буду. Вы же видите? Нам срочно нужна новая няня, Я дорогая. полностью согласна, нам срочно нужна новая няня. Мы же хотели, чтобы вышло получше. И мы поэтому написали объявление. Вы написали объявление. Да, о приглашении новой няни. Ну, давайте послушаем, что вы там написали. Уважаемая няня, Да. чтобы у нас работать, У нас. вы должны обладать веселым нравом, Нравом. чтобы у вас были румяные щечки, Щечки. и чтобы вы играли с нами во всякие веселые Вы игры. должны быть умны, Умны. очень добры,
Вы очень милый, очень Очень красивый. интересно. Красивый, пап. А еще вы должны с нами играть, петь нам, угощать сладостями. Гостями. Еще никогда не ругать, Да? никогда не наказывать. И тогда мы... Не будем подкладывать жар в вашу постель. Да. И сыпать перец. И Чай. даже очки не будем прятать. Да. Да. Искренне ваши Джейк И Майкл Бэнкс. Все? Да. Мы обязательно возьмем это сведения. А теперь марш в детскую. Играть с нами, петь, дарить подарки. Очень мило. Такой-то мне точно не пришло в голову. Добрый день. Это здесь требуется самая лучшая няня для Майкла Джейн, жены Барбары Бэнкс, не говоря уже об их маме. Да. То есть, здравствуйте, проходите, конечно. Вы новый няня? Поверь! Ваши рекомендации я полагаю с собой. Можно взглянуть на них. У меня правило. Никаких рекомендаций. Достаточно устаревший обычай, по-моему. Неужели? Ну, обсудим это потом. А как насчет того, что вы умеете? Пункт первый. Веселый нрав. Я никогда не сержусь. Пункт второй. Румяные щеки. Ну, по-моему, это очевидно. Пункт третий. Играть в различные игры. О, дети убедятся, я знаю множество различных игр. Пункт четвертый. Быть добрый. Я добрая, но чрезвычайно непреклонна. Вы что-то потеряли? Да. Вы Джордж Да. Пэтти. И вы писали объявление новой няни. Да, писали, но это совсем не то, что мы Вы писали. увидите, они очень умные девки, и с ними не будет совершенно никаких хлопот. Джейн Майкл! Это ваша новая няня Мэри Поппинс. Джейн Майкл, поздоровайтесь. А здесь у нас близнецы, Джон и Барбара. Она такая красивая. Я принимаю ваше предложение. Майкл, закрой рот. Ты похож на тряску. Хватит на меня таращиться. Шагом марш в детскую, вперед! Мэри Поппинс, а как вы пришли? Нам показалось, вас принесло ветром. Так и есть. Ого! Ветром? Да, но я вижу, у ветер побывала в детской. Первое правило хорошего тона. Порядок в доме. У нас и так порядок. Да. Да? А тогда что это за коробка?
Это там лежат наши игрушки, когда нас наказывают или когда приходят к нам в гости. А мне кажется, что все они хотят оказаться именно там. Нет. А вот и не хотят, они вообще все на местах лежат. Это там лежит, это здесь лежит, это там. Ой, Здесь. ой, а это не наша. Все верно. Потому что это мой саквояж. Что у вас там? Там, наверное, нам сладости и подарки, да? В нем хранится 1001 тайна. Тайна? Как это? Например, мой сантиметр. С помощью него я могу узнать не только ваш рост, но и то, какие вы есть на самом деле. Как это? Встань прямо. Ну-ка. Упрямый до чрезвычайности. Правда, я не упрямый. Не упрямый. Упрямый я. Джей. Смешливо разбрасывает игрушки. Да. А вы тогда кто? Да. Ну, давайте посмотрим. Все, как я и ожидал. Мэри Поппинс. Совершенство во всех отношениях. Майкл! Ваши игрушки ожили! Кто от шпильки до булавки, кто от туфель до шляпки, элегантный сама от меня без ума и весьма почтенный, джентльмен седой и мальчишка любовь. И когда легко и просто выхожу на перекресток, 100 автобусов в ряд неподвижно стоят и гудят машины. Красоте салют, леди, как вас зовут? Мэри, леди Мэри, Мэри, леди Мэри. Вы само совершенство, вы само совершенство, тут не до жеста, выше всяких похвал. А какое блаженство, значит, что я совершенство, значит, что я идеал. Мэри, леди Мэри, Мэри, леди Мэри, Мэри. Кто ангины и простуды лечит лучше, чем микстуры, и легко без затей лучше разных врачей всех людей спасает. Летом и зимой лишь будет верно. Дети могут стать взрослее, только я не постарею. И опять буду все вспоминать и мечтать о встрече. Пусть пройдут года, не забыть никогда. Мэри, леди Мэри, Мэри, леди Мэри. Вы само совершенство, вы само совершенство, тут не до жеста, выше всяких похвал. А какое блаженство, значит, что я совершенство, значит, что я идеал. Мэри, леди Мэри, Мэри, леди Мэри, Вау! Как классно! Так быстро все убрали! Мэри Поппинс, вы волшебница! Я? Да. А по-моему, все это сделали вы сами. Так, а теперь одевайтесь, мы идем на прогулку. Браво, браво! Свежий воздух полезен для здоровья. А мы куда пойдем? От одного фанатного столба и обратно. Как папа? Нас с вами ждет удивительный
Приключения. Энни, Бенни. Энни, Бенни, Рикки-таки. Рикки-таки, Тики-таки. Буль-буль-булька, раки-шмаки, Эус, Беус, красно-белус, барс! Здорово! Эдуард! Эдуард! Иди к мамочке, Эдуард! Ты решил мне пальто! Мэри Поппинс — это Беслан, а Эдуард — это его собачка, он совсем как мальчик. Знаете, у него даже есть свое пальто и ботиночки, чтобы гулять в плохую погоду. А еще он 2 раза в неделю ходит в парикмахерскую. Он просто ничтожество. Майкл, откуда ты знаешь, что он ничтожество? А мне сегодня папа это утром сказал. Эдуард вовсе не ничтожество. И точка. Эдуард, ты потерял свое пальто! Я не уверена, но, по-моему, сначала направо, потом налево, потом снова направо. Да, он обычно там в это время. Хорошо. Мэри Поппинс. А что он спрашивал? Да. Да так, разные пустяки. Нет, не пустяки. Он, наверное, спрашивал, где кто-то живет. Да? Да. Но если ты сам все знаешь, зачем спрашивать меня? Я вам не энциклопедия. Майкл, он так никогда ничего не расскажет. Ну, Мэри Поппинс. Эдуард пропал! Бедный Беслан. Не переживайте так, мисс Лак. Ваша собачка обязательно найдется. Беслан, вот туда! Бежит, видите? Ну, бежали! А совсем безинтересно, я живу деликатесы, а мечтаю я порой мясо с мистером. Я нашел ковбой подушки, но без друга, без подружки, а меня стригут и моют тут любой забор. Вам скажет любая собака, неважно какая порода, будь ты или дворняга, но главное, братцы, свобода. Отвлекайтесь, немедленно там указывал. Эдуард! Он говорит, что не пойдет домой. Откуда вы знаете, что говорит моя собака? И я признаюсь честно, братцы, хорошо грязи бояться, шерстилок оставили драки, гордость для собаки, кость добытая в помойке, значит самый вкусный слойки, и полна округа, кровь лает друг. Скажет любая собака, неважно какая порода, Будь ты или дворняга, но главное, братцы, свобода. Эдуард немедленно пойдет домой. Он никуда не пойдет без своего друга. Я никогда не пущу в дом вот эту грязную собаку. Он говорит, что так решил. Значит, Эдуард, после всего, что я для тебя сделала. Ну ладно, хорошо, но жить он будет в угольном погребе. Боюсь, что это невозможно. Мы можем спать на пуховой перине. Иначе Эдуард тоже будет спать в угольном погребе. На моих пуховых перинах? Нет, я никогда ни на это не соглашусь. Ни за что, Эдуард. Что? Эдуард? Ты уходишь? Ну хорошо, ладно, иначе. Я буду звать тебя Шарик. Его имя Варфоломей. Мы должны называть его
ничего не говорит о том, что у нее не может быть сердца благородной породы. За мной. Мэри Поппинс, а вы никогда нас не уйдете. Посмотрим на ваше поведение. Мэри Поппинс, я только хотел сказать, что мы надеемся, что вы никогда от нас не уйдете. Останусь. Пока ветер не переменится. Мэри Поппинс, как хорошо, что я вас встретила. Купите, пожалуйста, к ужину ветчины, хлеба, пинту креветок, молока и что-нибудь к чаю. И приготовьте, пожалуйста, сегодня к ужину запеканку. Хорошо. А еще мы с детьми зайдем в кондитерскую. Кондитерскую? К мисс Кори. Мэри Поппинс, а я вот хочу конфеты, раз мы пойдем в А мне кондитерскую. можно А я хочу еще шоколадки, которые зеленые отвертки. Никаких перекусов на улице. На улице едят только собаки. Попугай в Англии! Как это? Познакомьтесь, это мой старый знакомый мистер Карузо. Мистер Кароза! А как он здесь оказался? Говорящий попугай. Я, если честно, и сама не знаю. Карузо, я последний раз видела тебя в Нижнем Кокоту. Это грустная история. А что он говорит, Мэри Поппинс? Это грустная история. История. Раньше Карузо жил в стране, которая называлась Нижняя Кокота. И называлась она так, потому что там водилось множество попугаев. Да, и когда Карузо жил там, там никто никогда не плакал. Никто никогда не плакал? Да. Но потом Нижняя Кокота
не пляшут, а танцуют. Где вы учились? А училась я у мисс Кори на острове Карабар. Карабар! Здравствуй, Альберт. Здравствуй, Мэри. Эти сорванцы залезли в мой товар своими носами. Но они вовсе не хотели. Они просто хотели с тобой познакомиться. Ну, кажется, он не очень рад нас видеть. Нет. Джейн, Май. а зачем вам это, а? Мяч? Я для жонглирования. Для жонглирования это как? А как это? Вот так вот. Вау! А зачем вам кегли? Не кегли, Как это? булавы, тоже жонглировать. Откуда вы так умеете, а? Вам правда интересно услышать мою историю? Да. Мать, перестань. Когда я был тоже таким маленьким, как вы, я дома оставался один в комнате и из подручных средств собирал разные игрушки и жонглировал ими. Да? Да, я даже кота дрессировал. Кота! Да, я очень хотел стать цирковым артистом. Я мечтал об этом. Но у меня ничего не получилось, и я оставил свою мечту и решил все распродать. Почему? Надо мной все смеялись. И я оставил свою мечту. А научите нас жонглировать. Да. А? Это не все так просто. Цирк — это высокое искусство. Высокая? Да, и не у каждого все сразу получается. Но если очень-очень сильно захотеть и очень много стараться, то у всех все получится. Вау! Майкл! Как здорово, что вы ко мне пришли в гости, а решили со мной познакомиться. Я снова хочу стать цирковым артистом. Мэри, а я открою свою цирковую школу. А? Да! Вы будете ко мне ходить? Я вижу! До свидания! Отлично, Альберт. Я верю в тебя. Не бойтесь. А наши мечты тоже так же сбудутся. Все в ваших руках. Если вы будете верить в свою мечту и идти к ней, то у вас все получится. Мечтайте
Мечты имеют удивительное свойство сбываться. Майкл, это же получается, что все зависит от нас самих. Да. Здорово. Что случилось, Каруз? Украли! Что украли? Сундук со звездами украли! Волшебный сундук мисс-Кори с детскими мечтами? А кто украл? Пираты! Украли! Пираты! Украли! Нам скорее их поручили. Да, помочь,
платье. Увидите, они не упадут. Вот чудеса! Ничего удивительного, моя дорогая. По крайней мере, по сравнению с кое-чем другим. Никакое событие не испортит мне настроение. Сегодня первый день весны, как ни... Тюльпаны дали бутоны. Откуда ветер дует? Предполагаю, что восточный. Я так и думал. Восточный ветер. Папа, твой портфель был в кабинете. Спасибо, Джейн. А кто его туда занес? Ты же сам туда положил, когда налоговые квитанции разбирал. Да? Спасибо, Майкл. А я вот теперь не буду разбрасывать свои игрушки. Ну, молодцы.
молодцы. Майкл, я всегда верил в тебя. Ты подрос, а? Ладно, я опаздываю на работу. До вечера. Пока, пап. Пока. Джеймс, иди сюда. Это компас Мэри Поппинс. Она подарила его мне и сказала, что он теперь мой насовсем. Ой, что ж теперь будет? Ну, может быть, она просто так? Да, может, это просто так, и она... Я не знаю, но я слышала, как папа сказал, что ветер переменился. Джейн, смотри, она улетает! Мэри Поппинс! Пожалуйста, вернитесь! Мэри Поппинс! Ну вот, как она сказала, так и сделала. Осталось, пока ветер не переменился. Ты что, плачешь? Я? Нет. А ты? Взрослеть всегда больно. Майкл, смотри, ее портрет. А тут записка. Дорогая Джейн, Майкл получил компас, так что портрет твой. До свидания. Мэри Поппинс. Она всегда делает то, что говорит. Кружит земля, как в детстве карусель.